الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. ليس عليكم هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ये आयात जो मैंने तिलावत की हैं Аяты, которые я прочитал, взяты из суры Аль-Бакара, в них упоминается о пожертвованиях, и эти аяты Всевышний Аллах ниспослал вместе. Перевод этих аятов следующий.
Притча о тех, которые расходуют имущество свои на пути Аллаха, подобна притче о зерне, которое взрастило 7 колосьев, а в каждом колосе 100 зерен. И Аллах приумножает, кому и угодно Ему, и Аллах обильно дарующий, всезнающий. Те, которые расходуют имущество свои на пути Аллаха, потом не сопровождает того, что они израсходовали ни упреком, ни обидой, для них награда их у владыки их. И не будет страха над ними, и не будут они опечалены. А пример тех, которые расходуют имущество свои, желая снискать довольство Аллаха и для укрепления душ своих, подобен примеру сада на холме. Постиг его ливень, и он принес плоды свои вдвойне. А если не постиг его ливень, то довольны ему и росы, и Аллах то, что вы делаете, видящий. Сатана пугает вас бедностью и приказывает вам мерзость, а Аллах обещает вам прощение от себя и благоволение, и Аллах обильно дарующий, всезнающий. Не на тебе ответственность за наставление их, но Аллах наставляет кого угодно Ему. И что бы вы ни расходовали из добра, то расходуйте для самих себя. И расходуйте вы лишь, желая лика Аллаха, угодить Аллаху. И что бы вы ни израсходовали из блага, будет воздано вам сполна, и не будете вы обижены. Те, которые расходуют имущество свои ночью и днем, тайно и явно, для них награда их у владыки их. Не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, упоминая в одном месте о финансовых пожертвованиях, изрек: «Согласно повелению Всевышнего Аллаха, я вас призываю к расходованиям на пути Аллаха. Ислам стал добычей других религий, и они желают уничтожить ислам. В таких обстоятельствах разве нам не следует прилагать усилия ради защиты ислама? И ради осуществления этой цели он создал эту общину». Одним словом, приложение усилий ради развития ислама является выполнением его желаний и повелений. Обещание Всевышнего Аллаха заключается в том, что Он многократно воздаст тому, кто жертвует на пути Аллаха, и в следующем мире он также обретет блага. Всевышний Аллах одарил Хазрата обетованного Мессию, мир ему, общиной искренних и преданных людей, которые слушались Его, отвечали на Его призывы и совершали пожертвования. Вспоминая об их пожертвованиях, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Большая часть нашей общины состоит из бедных людей. Однако, благодаря Всевышнему Аллаху, несмотря на то, что это община бедных людей, я вижу в них искренность и сочувствие к исламу. И они, понимая нужды ислама, расходуют по своей возможности». Всевышний Аллах не только при жизни Хазрата обетованного Мессии, мир ему, одарил общину людьми, которые развивались в жертвенности, искренности и преданности, но и спустя почти 130 лет эта община продолжает совершать пожертвования на пути Аллаха. И Всевышний Аллах одаривает общину такими искренними людьми, которые ради религии по своим возможностям и иногда больше своих возможностей совершают пожертвования и устанавливают тот уровень верующих, о котором упоминается в Священном Коране, и они обретают долю из того обещания Всевышнего Аллаха, о котором упомянуто в Священном Коране. И такие уровни жертвенности мы видим только в этой общине, которую Всевышний Аллах создал посредством Хазрата обетованного Мессии и Махди, мир ему. Сейчас я представлю вашему вниманию несколько примеров жертвенности, проявленных людьми, живущими в настоящую эпоху.
Эти события относятся к людям, живущим в разных странах и выполняющих свое обещание о том, что они будут отдавать предпочтение религии перед миром, и они всегда готовы жертвовать своим имуществом ради религии. Наш миссионер из Камеруна пишет, что с целью сбора взносов в фонд Тахрики Джадид они ездили в общину деревни Марта. И там глава этого поселения, господин Сухам Усман Сахиб, собрал всех людей и сказал: «Миссионер общины приехал сюда с целью сбора взносов в фонд Тахрики Джадид, и мы все должны принять участие в этом пожертвовании». Поскольку 2 года назад в мечети намаз совершали только я и еще 2-3 человека, но после того, как в нашей деревне была создана община, и мы приняли Ахмадият, в мечеть стали приходить люди, и в мечети иногда даже не хватает места, и люди совершают намаз на улице. И эти большие изменения произошли благодаря Ахмадияту. И поэтому мы должны принять участие в каждом движении и отвечать на каждый призыв общины. Эта духовная революция произошла в них благодаря общине, и люди развиваются в богослужениях и финансовых пожертвованиях, и это является удивительным духовным преобразованием. И на это должны обратить внимание мусульмане Ахмади со стажем, которые не уделяют должного внимания богослужениям. И несмотря на хорошее финансовое состояние, не обращают своего внимания к финансовым пожертвованиям. Наш миссионер Абу Бакр из Камеруна пишет, что они поехали для сбора взносов в фонд Тахрики Джадид на север страны, в общину в поселении Мудибу, и, посещая дома новообращенных, они призывали их к совершению пожертвований. И один мусульманин Ахмади по имени Усман сказал им: «Когда вы в предыдущий раз приезжали сюда и призывали к совершению финансовых пожертвований, у меня появилось намерение пожертвовать 10 тысяч центральноафриканских франков, и я также решил совершить пожертвование со своего урожая кукурузы. Спустя некоторое время мой сын сказал, что он хочет поехать в город на собеседование для поступления в таможенный отдел. Но для того, чтобы устроиться на эту работу, нужны большие деньги. В этих странах для того, чтобы устроиться на работу, начальникам надо дать взятку. И я сказал своему сыну, что я бедный человек, и у меня нет такой большой суммы. У меня есть только 10 тысяч франков, и я обещал их пожертвовать в фонд Тахрики Джадид. Поезжай на интервью, и Всевышний Аллах поможет тебе». И я пожертвовал всю эту сумму в фонд Тахрики Джадид, и спустя несколько дней мне позвонил мой сын и сказал, что он успешно прошел собеседование, и скоро он приступает к работе. Всевышний Аллах склонил сердца начальников, и они приняли его на работу вместо тех, кто дали большие взятки. Таким образом, благодаря его искреннему намерению и пожертвованию, Всевышний Аллах дал работу его сыну. Глава общины Гамбии написал, что они составили программу, посвященную пожертвованиям в фонд Тахрики Джадид, и они обращались к новообращенным со словами, что халиф времени призывает вас принять участие в этих пожертвованиях. И после этого все они приняли участие в пожертвованиях в фонд Тахрики Джадид. Одна женщина по имени госпожа Куджавай сказала, что на собрании она пожертвовала 20 даласи в качестве взноса в фонд Тахрики Джадид. И она сказала, что эти деньги она хранила для расходования в трудное время. А когда она вернулась домой, к ним пришел гость, который подарил ей 500 даласи. И на следующий день она пришла в мечеть и пожертвовала еще 50 даласи и сказала, что эти деньги она получила только благодаря своим пожертвованиям. Обещание Всевышнего Аллаха состоит в том,
что он возместит все пожертвования, и он будет развивать искренне верующих в вере и убежденности. И хотя эта женщина не жертвовала с таким намерением, чтобы Всевышний Аллах вернул ей ее пожертвования, но Всевышний Аллах вернул ей намного больше, чем она пожертвовала. Из Бенина пишет миссионер, работающий в районе Буйгу. Он пишет, что у их финансового секретаря был трехколесный мотоцикл, работая на котором он зарабатывал деньги, чтобы обеспечивать семью. Но этот мотоцикл кто-то украл. Если в Африке что-то потеряется или украдут, найти это почти невозможно. К нему приходили его друзья и выражали ему свое сочувствие в связи с этой кражей. Но он говорил им с полным упованием на Всевышнего Аллаха, что он бедный человек, и благодаря этому мотоциклу он зарабатывал и кормил своих детей и вовремя уплачивал свои взносы. Но, по всей видимости, кто-то больше меня нуждался, и Всевышний Аллах устроил для него средства для заработка. И после того, как он удовлетворит свои нужды, мотоцикл будет мне возвращен. Слыша его слова, люди думали, что он лишился разума из-за своей потери. В соответствии с законом он также написал заявление в полицию и находился дома. Спустя 2 недели его сосед, который также работал на мотоцикле в качестве таксиста, позвонил ему и сказал, что он видел его мотоцикл, но его перекрасили в другой цвет. Об этом сообщили в отдел полиции. Полиция вызвала его и того, у кого находился этот мотоцикл, и им сказали прийти с документами на мотоцикл. После расследования выяснилось, что у того, у кого обнаружили этот мотоцикл, оказались фальшивые документы и постановили, что он обязан отремонтировать мотоцикл и покрасить его в прежний цвет в течение 3 дней. И таким образом он получил обратно свой мотоцикл. Получив свой мотоцикл, он сразу поехал к миссионеру и рассказал ему об этом событии и сказал, что у него есть долг по уплате взносов в фонд Тахрик-и-Джадид. И он сказал, что пойдет работать, и в течение недели он заплатит взнос, поскольку он получил свой мотоцикл обратно благодаря своим взносам. В течение недели он заработал 12 000 франков, и часть их он пожертвовал в фонд Тахрик-и-Джадид. Это является еще одним примером упования на Всевышнего Аллаха. Из Индии пишет человек по имени господин Шахаб, собирающий взносы в фонд Тахрик-и-Джадид. Он пишет, что одна девушка по имени София из общины Чанта-Катна через своего брата сообщила нам о том, что когда она была маленькой, ее мама принимала участие в собраниях и слушала выступления наших уважаемых ученых. И она рассказала ей, что когда Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, создал движение Тахрик-и-Джадид, женщины жертвовали свои золотые украшения в этот фонд. И она сказала: когда я слышала об этом, у меня всегда возникало желание пожертвовать золотые украшения в фонд Тахрик-и-Джадид. Но по причине бедности мое желание не было осуществлено. После смерти своей матери я получила в наследство ее золотые украшения весом 23 грамма. И теперь я хочу пожертвовать их в фонд Тахрик-и-Джадид, поскольку я не знаю, будет ли у меня в будущем возможность сделать это. Человек, собирающий взносы, сказал ей, что скоро она выйдет замуж, и ей понадобятся эти золотые украшения. Но она осталась тверда в своем решении и пожертвовала эти золотые украшения в фонд Тахрик-и-Джадид. В своей прошлой пятничной проповеди, произнесенной в США,
И до этого я много раз говорил о том, что бедные люди совершают пожертвования, но состоятельные люди не обращают на это должного внимания. Они должны посмотреть на себя и проанализировать, соответствует ли уровень их пожертвований тому, чего желает от них Всевышний Аллах, и тому уровню пожертвований, который Он принимает. Человек, собирающий взносы в фонд Тахрик-и-Джадид из штата Карнатака в Индии, пишет, что один мусульманин Ахмади имел задолженность по уплате взносов в фонд Тахрик-и-Джадид в размере 2500 индийских рупий. Ему напомнили об этой задолженности, но он сказал, что по причине дождя у него уже в течение 3 месяцев нет работы, и в будущем ее тоже не предвидится. Собирающий взносы сказал ему: «Сделайте так, чтобы у вас появилось намерение вернуть свой долг и молитесь Всевышнему Аллаху». И после этого он уехал в другое место. И когда он вечером вернулся, этот человек, у которого была задолженность, пришел в центр общины и заплатил свой долг. Собирающий взносы спросил его: «Как это произошло так быстро?» Он сказал: «Это произошло благодаря моему намерению уплатить взносы, благодаря моей мольбе и милости Всевышнего Аллаха, принявшего мои молитвы. Один человек должен был мне некоторую сумму, и в течение нескольких месяцев я просил его вернуть мне мои долги, но он не возвращал их. А сегодня он сам пришел ко мне в дом и вернул мне деньги». Наш миссионер по имени Муса из Танзании пишет: «В нашей общине в Дар-эс-Саляме есть один очень искренний мусульманин Ахмади, который работает в офисе общины. Он всегда старается выполнить все свои обещания по уплате взносов в фонды Тахрик-и-Джадид и Вакф-и-Джадид в месяц Рамадан. Однако в этом году, по причине каких-то семейных обстоятельств, он не мог выполнить своих обещаний, и это очень обеспокоило его. И он молился о том, чтобы Всевышний Аллах нашел для него выход. По случаю праздника Ид-уль-Фитр он получил подарок в виде некоторой суммы денег. Община по случаю праздника Ид-уль-Фитр делает подарки своим служителям. И он думал, что когда он получит этот подарок, он пожертвует его в качестве взноса. И он думал, что этот подарок не сможет покрыть ту сумму, которую он обещал пожертвовать, и он молился о том, чтобы Всевышний Аллах устроил для него выход. Но когда он получил подарок, он увидел, что в этом году сумма подарка оказалась больше, и он смог выполнить все свои обещания. Из Москвы наш миссионер по имени Разви пишет, что один новообращенный мусульманин Ахмади по имени Вадим из Бурятии, являющийся слабым в экономическом плане регионом, принял Ахмадият в 2017 году. И в этом году, в марте, он приезжал на неделю в Москву, чтобы встретиться с братьями-мусульманами Ахмади, чтобы получить знания и воспитание. Он происходит из бедной семьи, и иногда ему приходится очень трудно по причине нехватки средств. В один из дней после молитвы Иша разговор зашел о финансовой системе общины и ее благословении, и его призвали совершить хотя бы небольшое пожертвование. Видя его трудное положение, думали, что он пожертвует 50 рублей, и это будет большим пожертвованием в его финансовом положении. Но на следующий день после молитвы Фаджр он пожертвовал 2000 рублей в фонды Тахрик-и-Джадид и Вакф-и-Джадид и сказал: «Примите это пожертвование от меня», и вместе с этим он посетовал на то, почему он раньше не совершал пожертвований, хотя он уже больше года мусульманин Ахмади. Учитывая его финансовое положение, это является большим успехом.
Это и есть тот высокий уровень жертвенности, и те люди, о которых Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, говорил, что у него вызывает удивление их жертвенность. Миссионер из Москвы также пишет, что один член общины Москвы давно работает в Москве в различных местах. И о том месте, где он сейчас работает, он рассказал, что при приеме на работу, во время собеседования, ему сказали, что они никогда не увеличивают зарплату. И если это вас устраивает, то вы можете приступить к работе. А если нет, то нет. Он сказал, что согласен работать. Через некоторое время после этого его призвали к совершению пожертвований в фонды Вакф Джадид и Тахрик Джадид. И он начал совершать пожертвования. И он сказал, что спустя несколько дней после этого администрация этой организации вызвала его к себе и безо всяких объяснений ему сказали, что они увеличили ему зарплату на 5000 рублей. А спустя еще некоторое время они увеличили ему зарплату еще на 2000 рублей. И он сказал: «Я убежден в том, что это произошло только благодаря моим пожертвованиям на пути Всевышнего Аллаха. Потому что с мирской точки зрения для увеличения мне зарплаты не было никакой причины». И он сказал, что когда он рассказывает об этом мусульманам не Ахмади, они этого не понимают. Но те, кто приняли имама Махди, мир ему, прекрасно понимают, что Всевышний Аллах по своей милости, благодаря пожертвованиям, благословляет. Миссионер из района Аллада в Бенине пишет: «Наша община в деревне Фанджи построила мечеть. Глава общины в этой деревне работает кузнецом, и его призвали принять участие в пожертвованиях в фонд Тахрик Джадид и жертвовать больше. И он пообещал пожертвовать больше, но, извинившись, сказал, что в данный момент по причине тяжелого финансового состояния он не может платить больше. Но спустя некоторое время он позвонил и сказал: «Выпишите квитанцию на 10 000 центральноафриканских франков, поскольку после того, как я дал обещание, Всевышний Аллах оказал мне свою милость, и я получил хорошую работу, и поэтому я жертвую 10 000 франков». А спустя 15 дней после совершения этого пожертвования он снова позвонил и сказал: «Всевышний Аллах оказал мне еще большую милость, и сейчас у меня столько работы, что я не знаю, смогу ли я выполнить всю ее в срок. И все это благодаря милости Всевышнего Аллаха». Поистине, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, одаривает многократно. Миссионер из Мали пишет, что одна слепая женщина из района Сигу прислала взносы и сообщила, что в будущем она ежемесячно будет отправлять взносы в центр общины. Ее спросили о причинах этого, и она сказала: «Иногда Всевышний Аллах сам обращает внимание некоторых людей к совершению пожертвований, чтобы одарить их еще больше». Она рассказала, что 2 дня назад она увидела во сне, что она спит, и пришел Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, разбудил ее и стал наставлять ее относительно принесения пожертвований. И во сне она встала и, приехав в центр общины, пожертвовала 5000 франков, и после этого она проснулась. Наш миссионер по имени Мубарак Мунир из Буркина-Фасо пишет: «У одного нашего искреннего брата, мусульманина Ахмади, по имени Аль-Хадж Ибрагим из общины Пику, заболели 2 детей. Их долго лечили, но не могли вылечить. И однажды наш местный миссионер призвал его к совершению финансовых пожертвований, и он по своей возможности пожертвовал и молился: «О Всевышний Аллах, прими мое пожертвование и исцели моих детей». И по прошествии нескольких дней, по милости Всевышнего Аллаха, его дети начали выздоравливать. Один его ребенок полностью выздоровел,
а состояние другого ребенка также улучшилось, и он убежден в том, что это произошло благодаря его пожертвованиям, которые Всевышний Аллах принял от него. Секретарь фонда «Васият» из города Боба в Буркина-Фасо пишет, что он ежемесячно уплачивал взносы в фонд «Васият», но уплату взносов в фонды Тахрик-и-Джадид и Вакф-и-Джадид он иногда задерживал, и однажды, после прослушивания моей проповеди, он подумал, почему бы ему не заплатить взносы до окончания финансового года. И он заплатил обещанные взносы и увидел во сне, что какой-то человек в белом одеянии дал ему ключ. Он написал: «В то время я не понял смысла этого сна, но через несколько дней я получил письмо от своего брата, который написал мне, чтобы я готовился к совершению хаджа, и все расходы он берет на себя». И таким образом Всевышний Аллах одарил меня возможностью совершить хадж. Секретарь фонда Тахрик-и-Джадид в Германии пишет: «Один наш брат из общины Бокен увеличил свое обещание в уплате взносов в фонд Тахрик-и-Джадид, и на следующий же день после этого, когда он приехал на завод, где он работал, его хозяин вызвал его к себе и сказал ему, что они увеличили ему зарплату на 100 евро, начиная с февраля месяца, и сказали, что за период с февраля по октябрь ему выплатят 900 евро. Он сказал, что был убежден в том, что Всевышний Аллах сам устроит так, что он сможет выполнить свое обещание по уплате взносов. Но он не думал, что Всевышний Аллах сделает это так быстро, в течение 24 часов. Секретарь фонда Тахрик-и-Джадид в Германии также написал, что один человек столкнулся с трудностями для получения статуса беженца. Ему сказали, что ему надо принять участие в движении Тахрик-и-Джадид и совершать финансовые пожертвования. И через несколько дней он сказал нам, что когда мы призвали его к участию в движении Тахрик-и-Джадид, он обещал пожертвовать 100 евро. Но в тот момент у него было только 20 евро, и он сразу их пожертвовал. И он сказал: после того, как я пришел домой, мне позвонили с моей работы и сказали, что за мою работу они остались должны мне какую-то сумму. И я думал, что получу 200 или 300 евро, и я пошел туда, взял деньги и, не считая, положил их в карман. И придя в центр общины, он в первую очередь заплатил оставшиеся 80 евро, затем он сделал другие необходимые траты, и после этого у него остались деньги. И посчитав их, он понял, что он получил 1000 евро, и он сказал: «Я обещал пожертвовать 100 евро, и Всевышний Аллах даровал мне в 10 раз больше». Раньше я только слышал о таких событиях, и я думал, неужели Всевышний Аллах так относится к своим рабам, но теперь я обрел свой личный опыт в этом. Миссионер из Кут-Давар пишет, что они ездили для сбора взносов в фонд Тахрик-и-Джадид в одно место, в котором есть община новообращенных мусульман Ахмади, принявших Ахмадят и принесших обет верности год назад. Им рассказали о важности и целях создания движения Тахрик-и-Джадид, и также о том, что халиф обетованного Мессии сказал, что каждый член общины должен участвовать в этом благословенном движении. На следующий день после молитвы Фаджр все члены общины по своим возможностям совершили пожертвования в фонд Тахрик-и-Джадид, и имам мечети тоже пожертвовал от себя и своей семьи. Кроме этого, его 6-летний сын, взяв у своего отца 100 франков, пожертвовал их в фонд Тахрик-и-Джадид. И нам очень понравился поступок этого маленького мальчика и то, какое большое желание он имеет жертвовать. Пусть Всевышний Аллах примет пожертвования всех этих новообращенных и одарит их религиозными и мирскими благами. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном месте рассказал о случае,
когда однажды какой-то мулла в мечети призвал людей совершать финансовые пожертвования. Среди слушавших его была и его жена. Попав под влияние его призыва, она пошла домой и, взяв свои золотые украшения, она пришла с ними в мечеть и сказала: «Возьмите эти золотые украшения для строительства мечети». На это мулла ей сказал: «Я обращался с этим призывом только к людям, а не к тебе, поэтому тебе не надо жертвовать». Но община Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, такова, что имамы мечети и их дети с большим желанием принимают участие в совершении пожертвований. Одна женщина из Индонезии по имени София рассказала о себе. В 2014 году я вступила в общину, придя из христианства. И после принесения мной обета верности начались противодействия со стороны моей христианской семьи, и они начали меня бранить и оскорблять. И моя семья перестала считать меня членом семьи, но община оказала мне свою заботу и любовь, и они организовали мое бракосочетание с мусульманином Ахмади. Но спустя некоторое время мой муж попал в аварию, и у него оказались раздроблены кости левой стопы и перелом левой голени. В то время я была беременна на 4-м месяце, и это было начало нового финансового года в движении Тахрик-и-Джадид. Я спросила у своего мужа, каково его обещание, и он с большой убежденностью сказал: «Скажи, что я обещаю пожертвовать 500 тысяч индонезийских рупий». Хазур поясняет: индонезийская рупия является слабой валютой, но для жителей Индонезии это большая сумма. Он сказал ей: «Запишите это обещание, поскольку в следующем году я устроюсь на работу». Далее она пишет: «Я была очень удивлена этим. Он еще не мог ходить без костылей. Как он мог получить работу? Но я записала его обещание». Год пролетел очень быстро и незаметно подошел к концу, но мой муж все еще не нашел работу. И мы очень обеспокоились о том, как мы можем выполнить свое обещание. И Всевышний Аллах проявил свое могущество, и мой муж получил работу в одной частной компании, и мы в соответствии со своим обещанием полностью заплатили свои взносы. Одна женщина по имени госпожа Варди из Индонезии пишет: «В прошлом Рамазане наша семья столкнулась с большими трудностями. Мой тесть заболел, и мы отвезли его в больницу. Его лечили там в течение месяца, но ему стало настолько плохо, что его привезли в отделение реанимации и интенсивной терапии, и уже не было никакой надежды на его выздоровление. В это время она вспомнила мою проповедь, посвященную движению Тахрик-и-Джадид, и они все вместе, члены этой семьи, решили заплатить все свои обещанные взносы в течение месяца Рамадан. И они мне тоже написали письмо с просьбой помолиться за него». Она пишет: «И благодаря мольбам и пожертвованиям здоровье моего тестя начало улучшаться, и через несколько дней его выписали из больницы, и мы привезли его домой. Когда мы рассказали соседям о том, что он полностью выздоровел, они очень удивились, как человек может выздороветь в случае такой тяжелой болезни». Глава центральной общины Биргема в Великобритании написал: «Мы отставали на 1500 фунтов стерлингов от назначенной суммы взносов в фонд Тахрик-и-Джадид. И оставалось всего несколько часов до отправления отчета. И в это время мы обратились к некоторым людям, и один человек, который уже заплатил 2400 фунтов, пообещал пожертвовать эту сумму, и в это время он находился за рубежом и перечислил эти деньги. И он сказал, что на следующий день после того, как он заплатил эти 1500 фунтов, из налогового отдела ему вернули 6000 фунтов, и таким образом Всевышний Аллах даровал ему в 4 раза больше».
Какими удивительными бывают пожертвования бедных людей и как к ним относится Всевышний Аллах, об этом пишет наш миссионер из Бурунди. Он написал о том, что в прошлом году они ездили в новую общину в поселении Кханга, и там они рассказали о важности пожертвований одному новообращенному брату и призвали его уплатить взносы. Господин Масуди сказал им, что пока у него нет денег, но у него есть одно плодоносящее дерево, и он продаст плоды этого дерева и полученную сумму пожертвует в качестве взносов. Таким образом, мы и сейчас видим пожертвования, подобные пожертвованиям первых веков ислама. Далее он пишет, что за 1-2 дня он продал плоды и получил 1000 бурундийских франков, и всю сумму он пожертвовал. После того, как он совершил пожертвование, Всевышний Аллах вложил еще большее благословение в его дерево, и теперь оно дает больше плодов, чем раньше. И он продал плоды на 40-45 тысяч бурундийских франков. Миссионер из Конго Браззавиль пишет: у одного человека по имени господин Муавили в течение многих дней болел ребенок. Мы пришли к нему для сбора пожертвований, и он совершил пожертвование и помолился со словами: «О Аллах, спаси этого ребенка благодаря этому пожертвованию». И через несколько дней его ребенок выздоровел. И он с восхищением сказал: «О, как прекрасно Аллах принимает наши молитвы и скромные пожертвования». Секретарь фонда Тахрик-и-Джадид женской организации Канады пишет, что одна женщина сообщила ей, что ее муж обещал заплатить в фонд Тахрик-и-Джадид 1000 канадских долларов. Но в течение долгого времени у него не было работы, и он не смог заплатить эту сумму. Осталась 1 неделя до конца года, когда к ним пришел финансовый секретарь, чтобы получить взнос. Муж пришел к ней в комнату и сказал, что у него нет денег, и он не знает, что им теперь делать. Его жена сказала ему: «Мы не можем отпустить финансового секретаря с пустыми руками. У меня есть сбережения в размере 1000 долларов, и мы пожертвуем эти деньги». И благодаря этому пожертвованию мой муж получил работу с зарплатой 7000 долларов в месяц. Наш миссионер из Кот-д'Ивуар пишет: в городе Сан-Педро одному нашему 14-летнему юноше в воскресенье отец поручил какое-то дело, но сын ответил ему: «Я состою в детской организации общины, и я еще не платил своих взносов. Поскольку я учусь в школе, сегодня я пойду работать в поле, и ту сумму, которую я получу за свою работу, я уплачу в качестве пожертвований». Его отец сказал: «Давай я заплачу за тебя». Но этот юноша ответил: «Нет, миссионер сказал, что дети должны платить взносы из своих карманных денег. Но в этом году я не смог заплатить из своих карманных денег, и поэтому сегодня я пойду работать и заработанные деньги пожертвую». Вот такие мысли имеют дети новообращенных мусульман Ахмади из далеких стран. Секретарь фонда Тахрик-и-Джадид из Германии пишет: одна женщина из общины Киля рассказала, что ее мама была родом из деревни Калсиан-Пхатьян в Пакистане, и она работала учительницей в школе и совершала большие пожертвования. В то время, когда других детей вовремя одевали в новые одежды, моя мама в течение месяца Рамадан старалась уплатить все взносы согласно своим обещаниям, чтобы попасть в список людей, уплативших обещанные взносы в месяц Рамадан. И Хузур молился за них. Она часто уплачивала взносы, взяв деньги в долг, и затем возвращала их. Когда был призыв пожертвовать деньги на строительство мечети Башарат в Испании, она пожертвовала свои единственные золотые украшения, свои сережки. И из-за этого ей пришлось выслушать упреки от родителей мужа. В то время я была еще ребенком, и я думала, что это неправильно совершать пожертвования.
ввергая себя в трудности, и это мнение оставалось в моем сознании. В прошлом году, когда нас призвали к пожертвованиям в фонд Тахрик Джадид, я решила, что я не стану подобной своей матери, жертвовавшей всем в фонд Тахрик Джадид. И поэтому, согласно своему пониманию, я пообещала пожертвовать 30-35 евро. Но спустя некоторое время у меня на шее воспалилось 2 лимфатических узла, и доктор предложил мне сделать операцию. И в это время ничто не доставляло мне радости, ни моя одежда, ни мои украшения. И однажды я услышала проповедь Хазура, в которой он упомянул о примерах пожертвований женщин. И слушая проповедь, у меня возникла мысль пожертвовать все свои украшения в фонд Тахрик Джадид. Я узнала, сколько стоят мои украшения, и пожертвовала всю эту сумму. После этого я сходила к доктору, и доктор сказал, что воспаление ваших лимфатических узлов не опасно. И я поняла, что это было наказание за мое высокомерное поведение. И теперь в моем сердце больше не оставалось никаких сомнений. У моего мужа отказались принимать взносы по причине его работы в ресторане, в котором продают недозволенные вещи. И я молилась о том, чтобы Всевышний Аллах устроил его на хорошую, дозволенную работу, и тогда я уплачу 500 евро в фонд Тахрик Джадид. И Всевышний Аллах чудесным образом даровал ее мужу хорошую, дозволенную работу, и теперь оба супруга совершают пожертвования. Секретарь фонда Тахрик Джадид женской организации города Лахор в Пакистане пишет: одна женщина из квартала Вабда-таун в течение года испытывала затруднения с дыханием, и она увеличила сумму, которую она обещала пожертвовать на 50 тысяч рупий. После этого Всевышний Аллах оказал ей большую милость, и ее болезнь, которая время от времени имела рецидивы, покинула ее, и теперь она полностью здорова. Глава общины Гамбии пишет, что один человек из деревни Джра-Асид-Сикей регулярно совершал пожертвования в фонд Тахрик Джадид, и недавно у них в деревне среди животных распространилась эпидемия, которая приводит к гибели животных. У них в деревне почти у всех людей не осталось животных, но у господина Самия не погибло ни одно животное. Все спрашивали его: почему у тебя не умерло ни одно животное? На это он ответил им, что каждый год он продает одно животное и жертвует эту сумму в фонд Тахрик Джадид. И благодаря этим пожертвованиям Всевышний Аллах уберег его животных от этой эпидемии. Услышав это, другие семьи мусульман Ахмади тоже совершили пожертвования в фонд Тахрик Джадид, и их животные тоже начали выздоравливать. Но ветеринар сказал, что из-за этой болезни ни одно животное не выживет. А через несколько дней этот ветеринар пришел, чтобы осмотреть животных, и с удивлением спросил у них: какой способ лечения вы использовали, что ваши животные выздоровели? Одна пожилая женщина принесла ему квитанцию об уплате взносов в фонд Тахрик Джадид и сказала ветеринару: вот наш способ лечения. И этот ветеринар сказал, что он хочет подробнее узнать об общине, и ему дали литературу общины. Посмотрите, как развивается вера и искренность этих людей, живущих в этих далеких странах. Их искренность и упование на Аллаха, убежденность в исполнении Его обещаний вынуждает людей задуматься об истинности ислама. Пусть Всевышний Аллах увеличивает их в вере и убежденности, и пусть на них всегда падает взор Его любви. После рассказа о событиях проявления милости Всевышнего Аллаха, следуя традиции объявлять в начале ноября о начале нового года движения Тахрик Джадид, я объявляю о начале нового финансового года движения Тахрик Джадид. Сейчас я представляю вашему вниманию статистику пожертвований в фонд Тахрик Джадид за прошлый год.
В этом году начинается 85-й год движения Тахрик-и-Джадид, и он начался с 1 ноября. Я расскажу вам о милостях Всевышнего Аллаха за предыдущий 84-й год. По милости Всевышнего Аллаха, искренними членами общины были совершены пожертвования на сумму 12,79 миллионов фунтов стерлингов. Это на 212 тысяч фунтов больше, чем в прошлом году. И несмотря на неблагоприятные экономические обстоятельства и финансовый кризис, Всевышний Аллах даровал нам возможность совершить такие пожертвования. По сумме общих пожертвований, как обычно, община Пакистана находится на первом месте. Затем следуют общины Германии, Великобритании, США, Канады, Индии, Австралии, община одной из стран Ближнего Востока, община Индонезии, община Ганы и община еще одной из ближневосточных стран. По сумме пожертвований, приходящихся на одного человека, на первом месте община Швейцарии, на втором месте община США, на третьем община Великобритании, затем община Австралии, Сингапура, Швеции, Бельгии, Германии, Канады, Финляндии. Общины африканских стран по сумме пожертвований расположились в следующем порядке. Община Ганы, община Нигерии, община Гамбии и Танзании. Увеличилось общее количество членов общины, совершающих пожертвования. По милости Всевышнего Аллаха, общее количество участников, принявших участие в этом движении, составило 1 717 000 человек. И это на 117 000 человек больше по сравнению с предыдущим годом. Больше всего количество участников увеличилось в африканских странах: Нигерии, Гамбии, Бенине, Буркина-Фасо, Гане, Нигере, Камеруне, Конго, Киншаса, Либерии, на острове Маврикий и Кот-д'Ивуар. Среди больших общин на первом месте Индонезия, затем общины Германии, Индии, Пакистана, Канады, США, Норвегии и Малайзии. По милости Всевышнего Аллаха продолжается совершение пожертвований от имени всех совершавших пожертвования из первой тетради с момента основания фонда Тахрик-и-Джадид. И их общее количество 5927 человек. Среди окружных центров Пакистана первые 3 города – это Лахор, Рабва, Карачи. В этом году в число окружных центров включили Рабву, хотя Рабва – это просто город, а не центр округа. Общины округов Пакистана по общей сумме пожертвований – Сиалкот, Саргодха, Гуджрат, Гуджравала, Умаркот, Хайдарабад, Наравал, Мирпур-Хас, Тобат-Тек-Сингх, Мирпур-Азад, Кашмир. Первые 10 общин Пакистана по сумме пожертвований – Исламабад, Дефенс Лахор, Тауншип Лахора, Азизлабад, Карачи, Гульшанабад, Карачи, Пешавар, Кариманагар, Фейсалабад, Квета, Навабшап, Бахавалпур и Акара. Первые 10 общин Германии – Нойс, Рёдермарк, Папенбург, Махдиабад, Киль, Флёрсхайм на Майн, Кобленц, Вайнгартен, Кёльн, Колленберг. 10 общин регионов Германии – Гамбург, Франкфурт, Марфилден, Грасгроу, Дитценбах, Висбаден, Манхайм, Риттерштадт, Оффенбах, Дармштадт. Первые 5 общин регионов Великобритании – Лондон-Би, Лондон-А, Мидлендс, Норт-Ист Риджен, Саус-Ист. По сумме пожертвований первые 10 общин Великобритании – Фазл-Моск, Остер-Парк, Южный Бирмингем, Нью-Мадлен, Брентфорд, Северный Исламабад, Западный Бирмингем, Глазгоу, Джеллингем.
Первые 5 общин среди маленьких общин — Спен-Вэлли, Суэнсей, Северный Уэльс, Саутфилд, Эдинбург. Первые 5 общин районов — Саут-Вест, Медлендс, Исламабад, Норт-Ист, Шотландия. Первые общины США по сумме пожертвований — Ошкош, Силиконовая долина, Сиэтл, Детройт, Сильвер-Спринг, Нью-Йорк, Централ-Вирджиния, Джорджия, Атланта, Лос-Анджелес, Ист-Централ-Вирджиния, Флорель. Первые общины регионов Канады по сумме пожертвований — Брэмптон-Ворн, Пис-Виллидж, Калгари, Ванкувер, Миссисага. Первые 5 общин Канады — Эдмонд-Вест, Дархем-Хамильтон, Саус-Брадфорд, Саскатун-Норт. 10 общин Индии — Кадьян, Пенджаб, Хайдарабад, Теленгапат, Прем, Керала, Ченай, Тамиль-Наду, Кожикоде, Каликат, Керала, Хенглору, Карнатек, Калькутта, Бенгал, Нуртаун. Первые общины штатов Индии — Керала, Карнатек, Тамиль-Наду, Теленгана, Джамму-Кашмир, Ориса, Пенджаб, Бенгалия, Дели, Махараштра. Первые 10 общин Австралии — Касл-Хилл, Мельбурн-Брук, Кембра, Мельбурн-Лонг, Варен, Масджин-Парк, Эдилет-Саут, Бёрсбин-Логан, Бёрсбин-Пагминтон. Первые общины по сумме пожертвований, приходящихся на одного человека — Тасмания, Эсити-Камбера, Касл, Хилл-Дарвин, Масджин-Парк, Мельбурн-Брук, Сидней, Перс-Кэмп, Беллтаун, Пирамата. Пусть Всевышний Аллах одарит обильными благословениями жизнь и имущество всех совершающих пожертвования. Люди ждут подробностей моего визита в Америку, поэтому я расскажу об этом в следующей пятничной проповеди, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر